Добрый день. У нас погода отвратительная. Дождь шел сильный, ветер. Все, листья понамело. Вот стопли, так листья летели. Вообще ужас один. Так, я вышла. То, что у нас на этой неделе будет висит снег. Вот. И 0, чуть там минус, еще минус какой-то. Я сейчас вот вышла обрезать виноград. Вот. Сейчас я буду обрезать виноград, потому что надо его обрезать. Холодно. У нас очень холодно. Ну, не то, что прям вот совсем, но так. Ух, тут курит. И сразу чувствую дым. И кашель начинается. Это вот дым. Тут у меня еще подлязан. Сегодня буду шаль блокировать. А хочу завтра на рынок сходить. Может, продам ее. Да, скоро сосед будет, и сосед. У нас и сосед курит, и сосед курит. То, что я чувствую прям сильно тут. Так, ну, сейчас я стригу и вам покажу. Так, в общем, вот так вот я его подрезала. Вот, листья такие вот все срезала. Вот такая у меня кучка. Вот. Ну, наверное, я в пакет, наверное, буду ее выбрасывать. Потому что для укрытия листья не будут. Вон они, сколько листьев стопали, полетел к нам. Вот. Убирала и толку никакого. А что ветер? И дождь, и ветер. Вот, весь двор в листве. Вот. Вот еще календула. Еще календула. Отголоски. И это, ну, бархотка еще цветет. Грязная. Так, потом, не знаю, я, наверное, я виноград вот это вот, я его укрываю. Но сейчас пока как бы земля мокрая, но, наверное, я буду доски подлазить, чтобы он не погнил. Ну, вот. И на зиму я его укрываю. Вот этот строительный, вот этот блестящий. В общем, все в листве. Потом вот это вот виноград. Еще здесь вот я в одну из цветов я не выбрасываю. Это все идет на укрывной материал. Вот это вот виноград, листья.
Вот. Подрос он хорошо за лето. Вот. И лечила я его. В общем, вот так вот. Так. Вот сколько листвы. Вообще ужас один. Ой, да здесь вообще вот тут все убрала. Вот здесь вот все убрала. Ну ладно, нет, вот летит листопад. Вот так вот. Вчера все за это убирала, все подметала, все в листве. Ой, холодно. Во дворе полно листвы. Но убирать я ничего не буду, потому что ветер успокоится, тогда уже буду убирать листву. Вот. Вчера с малиной оборвала последние листья. Вот. И еще, если не будет дождя, то перед вишней я не буду опрыскивать, потому что она еще может стволы от болезней под зиму. То, что много еще листвы, время сколько. Ну, вот. Малину обработаю, смородину обработаю этим методом купоросом. Вот. Виноград обработаю. Персик еще в листве, не думай даже бросать. Листва зеленые. В общем, вот так вот. Там у меня уже лучок всходит. Там, я знаю, это забросала от цветов ботвой. То, что от котов. Вот. Ну, конечно, все сейчас некрасиво. Так, вот это тоже убрать. Тоже буду розу обрабатывать от болезней. Это каждый год обрабатываю вот, розы от болезней, потому что они, вот эти листья, вот что на листьях темные пятна, это болезнь. Вот, и вообще сказали, что это вот у кого покупаем розы, они говорят, что в зиму вообще надо листву срезать. Вот. Ну, не знаю, там правда или неправда. Вот. Здесь он тоже, вот этот, который пятна. Так, вот тут турецкая гвоздика. Вот. Кругом листва, кругом. Тут хризантем. Дождем прибило. Тоже буду срезать и в погреб. Вот. Вот кругом листья. Так, и вот этот малину тоже буду обрабатывать. Вот. Вот так вот. Эти дела. У соседей тоже вон яблони еще не спрашиваются. Ну, к нам летят тоже листья вишни. У них это черешня, скороспелка. Ой, это как вишня, как, наверное, черешня, наверное. Она вперед цвет и спеет быстрее, чем у нас. В общем, вот такие вот дела. Вот. Вон петуния еще. Вот. Ну что еще? Вот какое небо. Так, ну на этом я буду заканчивать. Всем я желаю добра, мира. Всем пока-пока.